Так, ребят, вот процесс заходки. Так вот, ребят, всем привет, с вами я Вика, и добро пожаловать на мой канал. С вами я Вика. Еще раз повторяю, вы на канале Буся и Тиша. Вот моя собака Буся. Мы убрали лежанку, так как сейчас очень жарко и как-то так. А вот здесь вот мой кот Тишка. Тишка, кс-кс. Привет, да, скажи всем. И сегодня мы будем распаковывать адвент-календарь для собак и кошек. Здесь я сделала 10 ячеек. Вот так красиво все оформлено, как вы видите внутри, вот так вот. Так, что входит в этих штуки? Туда входят вкусняшки, задания и наклейки. Задания обязательно я должна выполнить. Будем, как обычные люди, открывать, ну, хотя не всегда, типа первый день, потом второй, третий и так далее. Начнем с первого дня. Посмотрим, кому попадется. Сразу видно, это попалось моей собаке. Так как вы видите, да, Литенвал написано. Литенвал Ван. Это влажный корм. Видите? Так. Моя собака уже взрослая. И дальше вот еще есть такая собачка. Мне они очень нравятся, они очень красивые. Вот. Очень миленько сделано. Так, задание, которое нам прежде всего надо выполнить. Снять видео с вкусняшками. А также вот такая вот вкусняшка попадается Бусе. Буся сегодня будет кушать 2 вкусняшки. Очень твердая, так что давайте будет она у меня сейчас выполнять команды за эту вкуснятину. Ну-ка, сейчас надо настроить, вот. Буся, ко мне, давай, ко мне. Так, ко мне. Суслик, молодец. Лежать, стоять. Сидеть. Дай лапу. Молодец. На. Хватай. Иди кушай. Иди, можно. Иди кушай. Сейчас будет мусолить ее. Разбираться с ней. Пробовать на вкус и так далее. Чего ты? А, зайка? Давайте поломаю. Чего, не жуется? А то ее прям жует. Это такая твердая вкуснятина. Давай я тебя подержу. Ты жуй зубками. Давай я тебя подержу. На, кушай. Я тебя буду держать, и ты мусоль. Ну ладно, оставлю тебя. Так. Все, она откусила на 2 части. Вот видите, жует. Очень твердая вкуснятина. Так, сегодняшний лут у нас получается наклейка. Наше самозадание. Так, это у нас сюда. Почему я решила мне сегодня снять? Ну, вот так вот. Теперь будем каждый день открывать. Так, Буся уже все съела. И давайте выберем вкуснятину. Так, это на развес, это я не буду выбирать. Так, что я хочу взять для бусинки? Для бусинки я хочу на распаковку, наверное, вот такие колбаски взять. Да? Тишки вот такие вот снеки. Как-то так. Обзор будет сегодня, прямо сейчас. Так, это мы выбираем. Это мы подальше. И вот, ребят, сейчас мы будем с вами распаковывать. Так как я сказала, каждый день будем открывать ячейки. Вот. И давайте, ребят, начнем. Опа, я задвину это все поближе. Что ж, ребят, и давайте буду сейчас рассказывать. Первое, давайте начнем с Мурмикс. Это такие снеки для кошечек. Сейчас я сфокусирую. За 125 рублей я сейчас переклею как этикеточку, так как я буду сейчас открывать. Вот. Повышает активность, комплекс витаминов, содержит таурин. Это с кошачьей мятой, здесь у нас 50 грамм. Пробовали мы уже с курицей и сыром, с лососем и для здоровья кожи и шерсти. Вот здесь вот состав. Сейчас я, ребят, сфокусирую вам. Вот.
Кстати, ребят, это снеки, да. Кстати, ребят, я забыла сказать, скоро выйдет обзор, что я коллекционирую. Вот, моя коллекция. Что именно я хочу и буду коллекционировать. Так, я уже открыла. Так, что-то камера так не фокусируется. О, сейчас фокусируется. Пахнет реально мяткой. Вот такие вот, ой, снеки. Чего ты боишься? Тебе другие лакомства. Это Тишкины. Давай пока твою сторону. Вот такие вот они кругленькие. Вот так вот выглядит одна штучка. И давайте попробуем дать Тишу мне. На, держи. Опа. Дайте вторую сразу. Вот те две штучки. Да что, твои. Что, тебе разрезать их? Большие слишком? Твердые? Для твоих зубков. Все одну съел. Понравилось ему. Вот так балуется с ней. Ну как? Вкусно? Вкусно. Чего бы сегодня? Все-то вот тебе переходить. Снеки Тишкины, да? А твои у нас колбаски от фирмы Мнямс. Я их покупала со скидкой за 241 рубль. Так, давайте переклею эту стоп-цену, акцию. Вот, для собак мелких пород, но решила взять Буси, так как всем собакам это нравится. Вот, порадует даже самую избалованную собаку. С этим я согласна, ребят, с вами. Потому что моя собака тоже как бы, ну, она любит как бы все вкусняшки, она ест у меня, как вам так сказать. И со вкусом чикен, со вкусом курицы, у Буси нет аллергии на курицу. Кстати, давайте скажу, сколько снеков здесь давать в день написано, надеюсь. Так. Рекомендовано покормлять 20 кусочков в день и 5-6 кусочков за один прием в качестве лакомства или дополнительного питания. Подходит для котят с 3 месяцев и взрослых кошек. У кошек обязательно должна быть свежая вода и в миске. Так. Вот, так что 20 кусочков слишком много, я даю буквально 2-3 штучки. Так, здесь, наверное, не написано, сколько давать в день. Но состав сейчас вам покажу. Состав я надеюсь, вам виден, да? Сейчас я сфокусирую камеру. Вот состав. Вот. Сейчас посмотрю, может где-то здесь написано. Вот, давать в виде дополнения к основному питанию собакам мелких пород 4-5 колбасок в день, собакам средних пород 8-9. Так. Подходит для щеночков с 4 месяцев. То есть в зависимости от размера и активности собаки. Это если средней породы. Вот. Моя собака средняя. Вот. И как бы ей точно подходит, а для больших что-то там не написано. Походу до большим здесь уже не надо большим. Ну и мне и все равно. Моя собака средняя. И все равно, если была бы моя собака большая, я бы все равно ей купила такие. Потому что моя собака любит. Что моя собака любит, то я и покупаю. Ой, какая зайчка. Как пахнет, понюхай бы сегодня. Она уже облизывается. И вот так вот, ребят, выглядит. Мне кажется, для мелких пород вот таких 5 колбасок в день очень много. Я буду давать максимально 1 колбасочку в день. Максимум, может, 2. Все. Все, Буся, ты очень рада? Ты очень рада, да, я так поняла? Очень вкусно. Очень и приочень. Вот такие, ребята, задания. Я думаю, я справилась с заданием. И давайте уже перейдем в наше главное место, где я начинала снимать видео.
Что ж, ребят, как думаете, я справилась с заданием снять видео с вкусняшками? Думаю, что да. Вот еще раз точнее можете прочитать. Плюсом Бусе идет в копилочку одна наклеечка. Вот еще раз показываю, что входит туда. И можно эту ячеечку зачеркнуть. И думаю, задание тоже можно будет зачеркнуть. Сейчас я найду, здесь у меня лежит. Вот она упала. Можно первый день зачеркнуть. И прям сказать, что я его выполнила. Вот так вот. Ни одной рукой неудобно, ребят, так что не судите строго. Вот так вот. Задание я туда тоже сразу уберу. А то что его, какая разница, где хранить. Так. Как-то так. Ну, на это все, ребят. Ставьте лайки, подписывайтесь на каналы. Ой, на канал. У меня только один канал. Кстати, ребят, будем каждый день открывать и как бы смотреть задания. Я сама не знаю, ребят, какие там задания, так как я делала давно. Достаточно давно этот календарик. Ну, вот как-то так. Мои животные были, наверное, очень рады сегодня. Сегодня у них хороший день. Вот, буду им каждый день давать вот такие вот нямы-нямы. Вот. Мои животные очень рады. Как-то так. На это все. Еще раз прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всех люблю. Пока-пока. Тишка, блин, спрыгнула. Тишенька и Бусинка. Это этикетки валяются там, если что, выкину сейчас. Всем пока. Пока, Тишунь.